Добрый день. В эфире «Актуальное интервью», в студии Екатерина Карпухина. Октябрь. Во всем мире месяц борьбы против рака молочной железы. Почему раком груди называют разные типы онкологии? Как лечат их и что на самом деле значит диагноз мастопатия? Всем ли надо делать генетические тесты на рак или не стоит тратить на это деньги? Об этом и не только мы поговорим с гостем нашей студии. Врачом-онкологом-мамологом, заведующей Республиканским маммологическим центром клинико-диагностического центра Любовью Никифоровной Коростелевой. Любовь Никифоровна, добрый день. Добрый день. Вот хочется сказать сразу, что среди пациентов бытует такое мнение, что рак – это неизлечимая болезнь. Причем онкологи стараются этот миф всеми силами развенчать. Вот как далеко сейчас шагнула медицина? Каковы ее возможности? Что касается онкологических заболеваний, как и других, впрочем, это заболевание вполне излечимо, когда диагноз установлен на ранней стадии заболевания. Ну, например, в моей практике есть такие женщины, которые заболели раком молочной железы, прошли полный курс лечения и через некоторое время стали матерями. И сейчас вполне здоровы, растят детей и радуются жизни. Поэтому, если человек обращается вовремя и заболевание диагностируется на самых ранних стадиях заболевания, то это гарантирует для рака молочной железы не только жизнь, но даже сохранение органа. А есть ли какая-то статистика вот в этом вопросе? Как много женщин увеличивается? Ну, статистика, к сожалению, не очень утешительная, потому что из года в год увеличиваются показатели заболеваемости как в мире, в стране и в нашей республике в частности. В прошлом году в России заболело более 70 тысяч женщин, в нашей республике более 250. И при этом неприятный факт тот, что год от года наблюдается омоложение женщин, то есть возраст женщин, заболевающих этой болезнью, моложе 40 лет. И несмотря на то, что сейчас у нас рак диагностируется в ранних стадиях 70% или чуть более, например, в нашей республике эти показатели несколько выше в последние 2 года, чем в России и даже в Дальневосточном федеральном округе. Но при этом всегда есть часть женщин, у которых диагноз устанавливается в поздних стадиях, в 4-й и в 3-й, когда и прогноз относительно здоровья жизни неблагоприятный, и результаты лечения, конечно, оставляют желать лучшего. А очень многим женщинам ставится диагноз мастопатия, да? Вот о чем это свидетельствует и вообще какие меры профилактики существуют? Да, вы правы. Такой диагноз мастопатии – это такое собирательное понятие, такое же, как, например, остеохондроз, где под маской или под таким общим названием скрыто много заболеваний, характеризующих болезнь молочной железы. Мастопатия – это такое заболевание, это дисгормональная болезнь молочной железы, при которой наблюдается ненормальное соотношение дольковых, протоковых компонентов ткани молочной железы, которое приводит к разрастанию стромы железы, фиброзных тяжей, к ненормальному разрастанию ткани внутри протоков, образованию множества кист. И вот это ненормальное соотношение всех компонентов ткани молочной железы приводит к мастопатии. Их множество форм, более 6, и у каждой женщины это индивидуально. И самым ранним признаком этого патологии молочной железы является, как мы говорим, циклическая мастодиния, боль, напряжение, дискомфорт в молочных железах, которые связаны с циклическими изменениями гормонального фона женщины. То есть это нагрубание, чувство полноты и тяжести, за сколько-то дней до ожидаемой менструации. То есть, если будут сильные боли, да, в груди, то это уже, можно сказать, первый звоночек, стоит обратить внимание? Конечно, это здоровый орган не болит. То, что причиняет боль, дискомфорт, неприятные ощущения, это уже сигнал для того, чтобы обратиться к врачу и получить персональную консультацию о имеющихся индивидуальных факторах риска, допустим, тоже фиброзно-кистозной болезни, и в частности, конечно, это будет профилактика в дальнейшем и онкологического заболевания молочной железы. А в таком случае куда обращаться? Вот, допустим, в Якутске, понятное дело, а если мы говорим о районах? С таким диагнозом можно обратиться, вообще с патологией молочной железы можно обратиться к гинекологу, к хирургу и даже к терапевту. Вот получается, все-таки какие первые симптомы, когда стоит насторожиться? Боль в груди? Неприятные ощущения в молочной железе.
это дискомфорт накануне месячных, появление выделений из протоков, какие-то изменения уплотнения, неоднородная структура, когда женщина себя пальпирует, нарушение конфигурации ткани железы, ну вот какое-то втяжение соска, то, что было не свойственно ранее. Любой признак служит поводом для обращения к врачу. Вот в каких случаях необходимо уже хирургическое вмешательство, а в каких можно просто обойтись терапией? Что от этого вообще зависит? От чего это зависит, в принципе? Дисгормональные заболевания молочной железы в основном подлежат такому длительному консервативному лечению, которое включает разные компоненты, травы, ферменты, иногда даже гормоны и даже седативные препараты, потому что это заболевание возникает у женщин, но имеющих не только само заболевание молочной железы, но определенное строение нервной системы, сопутствующие заболевания женских половых путей, заболевания эндокринной системы, избыточную массу тела, ожирение, сахарный диабет, воспалительные заболевания органов малого таза. Здесь все в совокупности имеет значение. Кроме того, факторы образа жизни женщины, например, избыточная масса тела, курение, малоподвижный образ жизни, то, что можно устранить и блокировать факторы риска, которые в конце концов приведут к той или иной болезни молочной железы. А вообще в частности, простите, пожалуйста, вы сказали про хирургию. Так в целом мастопатия – это заболевание, которое поражает всю ткань железы. Ведь невозможно при доброкачественном заболевании удалить всю ткань железы. Хотя бывают такие тяжелые формы мастопатии, когда показано подкожное, как мы говорим, удаление ткани молочной железы. Чаще всего диффузная форма лечится консервативно, длительная терапия всеми указанными препаратами. Но есть формы узловые, когда в каком-то локальном участке ткани молочной железы образуется плотный участок. Все, что касается узловых образований, это, конечно, подлежит хирургическому лечению. То есть не обязательно хирургическое, можно все-таки таблетками, конечно, ранним обращением, таблетками, травами. Врачу все это вылечить. Совершенно верно. Да, можно. А сколько существует подтипов рака молочной железы? Наверное, их очень много. Рак молочной железы – это заболевание, которое преимущественно поражает протоки молочной железы, поэтому это коварное заболевание, поздно диагностируется и проявляется тогда, когда действительно женщина определяет уже более-менее большое узловое образование в ткани молочной железы. Протоки – это такие мельчайшие структуры молочной железы, которые при мастопатии именно в них получается самый главный патологический, очаг, где внутренняя стенка протоков поражается и происходит внутрипротоковые разрастания, которые могут привести и к внутрипротоковому раку. При этой форме рака никаких узлов, никаких опухолевых изменений в ткани железы не обнаруживается. И первым методом диагностики является, допустим, обращение женщины к врачу по поводу какого-либо дискомфорта или просто профилактическое обследование при отсутствии жалоб, может при рентгенологическом обследовании, которое называется маммография, обнаружить самые незначительные изменения в ткани молочной железы, которые могут быть характерны для внутрипротокового рака. Такие формы рака теперь мы диагностируем у нас в маммологическом центре, благодаря аппаратуре, которая у нас есть. А какие подтипы чаще всего сейчас у нас в Якутии? Как я сказала, чаще всего это внутрипротоковые, вообще протоковые формы рака. Где-то 90-85% рака – это протоковые раки, инфильтрирующие. И там есть сочетание разные формы, про которые я просто даже не буду. Медулярные, трабекулярные, разные подтипы. То клеточный субстрат, который привел к разрастанию опухолевой ткани, к появлению опухоли. Но сейчас медицина вообще шагнула далеко вперед, и можно ли делать генетические тесты на предрасположенность к раку у нас в Якутске? Кому они показаны? Конечно, сейчас известна генетическая предрасположенность к такому заболеванию, как рак молочной железы. Определены гены, супрессоры, мутантные гены, наличие которых может привести к раку молочной железы где-то в 85-87% случаев. Эти мутации говорят о том, что блокируются факторы защиты
от рака молочной железы, и мутация в этих генах может привести к раку не только молочной железы, к раку яичников, к раку матки, и даже вот сложное сочетание разных генов может привести и к раку толстой кишки, к раку предстательной железы у мужчин. И, в принципе, если рак обнаружен, диагностирован у кого-то в семье до 40 лет, или имеется 2 случая рака в семье, или рак грудной железы или молочной железы у мужчины в семье, то женщины должны пройти генетическое тестирование на принадлежность, ну, вот к фактору риска, как рак молочной железы, генетическое типирование. А оно дорогостоящее? Да, к сожалению, оно стоит сколько-то денег, но сказать не могу сколько. Это в разных клиниках по-разному. А поступать так, как, допустим, Анджелина Джоли, да, чтобы в рамках профилактики вот сразу взять и удалить грудь. Правильно ли это, как вы считаете? Надо сказать, что вот гены рака молочной железы, их называют BRCA1, BRCA2, в популяции они встречаются от 3 до 5%, то есть достаточно редко. Анджелина Джоли известно, что у нее болела мать и бабушка рака молочной железы, и она прошла такое исследование, которое обнаружило наличие этих мутантных генов. И, в принципе, в ее случае, наверное, ну, это трудный, но сложный выбор, личный, как женщины, как матери. Она поступила, конечно, очень радикально, подвергнув себя такой операции. Но действительно, медицина и эстетическая, и пластическая сейчас так сильно развита, что каких-либо анатомических дефектов у нее нет. Но тем самым она действительно снизила персональный риск рака молочной железы. С сегодняшнего дня в Национальном центре медицины пройдут дни открытых дверей. Вот какую помощь там можно получить? Буквально коротко. Во-первых, дни открытых дверей мы проводим традиционно, уже 6-й раз. Мы предварительно извещаем женщин о том, что будут такие дни, и по предварительной записи все могут записаться из городов и любых районов республики. Женщина может получить консультацию персональную и пройти обследование маммографии и УЗИ в зависимости от того, какая у нее есть патология, какие показания, которые определяет врач-онколог-маммолог. Это бесплатно? Это абсолютно бесплатно, конечно, при наличии документов, паспорт, полис НИЛС, об этом мы извещаем, какие необходимые документы, и анализы минимальный, клинический минимум, включающий флюорографию и другие анализы, без которых не может быть обследование в таком бюджетном учреждении, как Национальный центр медицины. Это обязательно, потому что бесплатно. Любовь Никифоровна, большое спасибо, что вы нашли время и ответили на наши вопросы. Здоровья вам и вашим пациентам. Спасибо. Это было актуальное интервью. Всего доброго.